Із болівальниками Кривбасу зустрілися президент клубу Олександр Лівшиць, генеральний директор Олександр Затулко, головний тренер Кривбасу Олег Таран та капітан команди Віталій Лисицький. Я можу поблагодарить болельщиков за гру. Тобто Без супер ексцесів добре болели. Немного, немногочисленно, хорошо болели, але без штрафів. Тому клуб сьогодні з удовольствием прибув вам, потому що Мы даже, мы даже вместе куда-то идти, и вместе бороться за наш клуб и за культуру поведения. Мне кажется, последние две игры показали, что все в порядке. И стараемся, обещаю, что мы также будем подходить к каждой игре, как последние. Результаты команды у чемпионата Украины керівництво розцінює як По Попри деяким чуткам, фінансування клуба на сегодня є стабильным. Деньги – это очень важно, это первый шаг, но еще далеко не все. А поэтому сегодня надо, надо понимать бюджеты. Сегодня это публикуется, мы можем вам наповлекать. И я считаю, что клуб Кривбас достойно выступает. У нас сегодня бюджет клуба плюс-минус 12 миллионов долларов. По, когда я начинал, был 6 миллионов, чтобы вы понимали. То есть никаких тайн нет. Сегодня, на сегодняшний момент клуб полностью проглаченный Мы платим налоги, больше миллиона долларов... Я думаю, мы платим налоги в город. Футбол это непростая вещь. Я бы, конечно, мечтал, что наш город он однажды заболел футболом в 90-х годах. Вот если мы как заболеем футболом, вот как тогда, тогда есть какие-то шансы. Що ж, до молодіжки крыбасу, то Олега Тарана отсинки довольно стримані. В заявке единственный человек, который реально сейчас находится местный воскликник, это Денис Мирошниченко. Это реальный человек, который на данный момент входит в число 18 реально, которые я даю ему шанс. Криворог и люди, и болельщики – это часть моей жизни. Поэтому я не враг сам себе. К сожалению, в молодежном составе, говоря там Стритович, Ольховский, к сожалению, людей, которые реально сегодня, ближайшие на, не знаю, кто будет работать с лета здесь, нет. А мы когда выходим, с меня требуют результат. І вихоті результати. Слава Богу, помівся Денис Мирошенко. Хороший мальчик. Я тут казаю, якщо вони є місцеві ребята. Пролили світлою на тему власників команди. Наразі це п'ять компаній, і як пояснив Олександр Лівшиць, є дружня підтримка від Ігоря Коломойського. Ми шукаємо всіх людей заінтересованих і. и желающих нам помогать. Одна команда, которая не имеет на груди рекламы, господа, никто не хочет 20 копеек дать. Клуб открытый, сегодня можно войти двумя игроками в клуб, пятью игроками в клуб. Это сегодня акционерное общество, которое со всеми, со всеми регалиями, со всеми инструментами в нем участие. Причем оно прозрачное честное. Не обійшли увагою і ситуацію з наповненням стадіону глядачами, яке бажає кращого, і про власне ставлення до футболу у місті. Йшла мова і про умови тренувань, стан стадіону, за словами керівників клубу, за певний вкладень його можна швидко довести до рівня стадіонів, які приймають Лігу Європи. А бажання грати в Єврокубках у Кривбасівців є. Ми дуже хочемо, наприклад, якщо вдруг сьогодні вийде, так і ми попадемо в Лігу Європи, то ми обов'язково доведемо стадіон в місяць, надіюся, города, и мы выступим в лиге. То, что мы хотим сделать хорошую команду, мы это всегда хотели сделать. Но есть, же, есть люди побогаче клубы, есть отношения к футболу, лучшие в городах. Ну и последнее я вам расскажу, продажа билетов, 900 человек на футболе. Понятно, были не лучшие времена. Сегодня говорить, что мы что-то не хотим или ставить задачи. Задача должна быть одна. Выйти и выиграть. Чем больше игр выиграли, тем лучше место. Нагадаємо, що після останніх ігор 21-го туру Криба займає восьму позицію у чемпіонаті. А наступний матч команда проведет дома з харківським металістом 31 березня.